Подгружаем свинцом крючок. Закрепляем монтажную нить. Крепим хвостик. Подрезаем спинку для удобного крепления и закрепляем ее. Крепим леску. Делаем даббинговую петлю. И равняем перепады. Затем укладываем даббинг в петлю. Скручиваем. Равняем даббинговую нить. Формируем тело.
Крепим. Обрезаем. Делаем узел. Расчесываем тело мушки. Подстригаем даббинг на спинке. И равняем со стороны ножек. Закрепляем спинку. Лишнее обрезаем. Делаем сегментацию леской. Крепим, обрезаем леску, формируем головку, делаем завершающий узел, обрезаем монтажную нить и придаем мушке законченный вид. Лакируем. Мушка готова.